Как вы помните, друзья, вчера покатушка закончилась не очень запланированно. Появился какой-то хруст, причем такой прямо вот, как будто вот сейчас что-то оторвет. Сейчас в данный момент мотоцикл у меня в гараже, и я начинаю разбирать. Подозреваю, что что-то со стороны стартера. Давайте будем вместе снимать. Так, я уже здесь все ослабил. Вот остался один винтик. Сейчас снимаем. Снимаем стартер. Опа. Чки. И что мы видим? Видим стружку. И видим здесь стружку, да? Но сама шестеренка целая. А что у нас там внутри? Пока непонятно. Но явно вот стружка. Вот так вот. Вот она стружка. То есть что-то где-то терет. Причем зубчики на шестеренке хорошо все. Ну, я вот не вижу, что открутилось что-то. Не вижу. И втулка центрочная тоже все отлично. И здесь я тоже не вижу каких-либо изъянов. На стартере я тоже не вижу никаких изъянов. Ладно, продолжаем. Сейчас снимаем вот эту крышку. Ну, стружка явно прямо. Вот она. Ладно, поехали дальше разбирать. Так, болтики все открутил и снимаем крышечку. Опачки. Так, непонятно. Но видно, что вот здесь какие-то кусочки. И вот здесь какие-то кусочки чего-то. Непонятно. Стоянка. По-моему, вот здесь шел подшипник. По-моему. Так, откуда же куски? Вон их очень много кусочков. Здесь все жестко, на самом деле. Все хорошо. И не могу понять, откуда-то вывалились вот такие вот запчасти. Итак, разобрал генератор. Все-таки какое качество... Посмотрите, какое качество генератора. Прямо четко. И какое качество магнита. Здесь было все в стружке. Из-за этого пришлось снять магнит аккуратненько съемником. И вот он такой весь четенький. Прямо здесь вот резиновая проставочка. Ну, чтобы, видать, магнит четко держался. В общем, вот такой вот. Снимается очень просто. Сюда накручивается гайка и съемником выбивается. И чуть-чуть подстукивает слегка, и он спрыгивает. Ну все, ставим его на место. Здесь у нас все отлично, новое. Итак, разобрал весь генератор, искал, откуда же все-таки у меня появились в генераторе вот такие вот железки. Шарик, понятно, он от эксцентрика, он нужен был. Так, в общем, в чем суть? На Kawasaki KDX вот здесь вот есть наплавы, я вспомнил. Посмотрел старое видео, когда устанавливал стартер. Здесь были такие наплавы железные, клепки какие-то вот прямо на самом генераторе. Их срезало, вот этой пластины, их срезало, видать. Вот прямо видно следы, вот они. Следы их срезало, и они упали сюда. И вот здесь вот бултыхались, вот их вот так вот подзагибало и загнуло. А так все в целом, все хорошо. Стартер, бегунок вообще без износа, втягивающий сам стартер без изъянов, крышка, все отлично. Втулочка без всяких каких-либо люфтов. Единственное, сейчас я переживаю, что вот эта шестерня, которая у нас к генератору прикручивается вот на эту гайку,
она, возможно, может прокручиваться. Будет прокручиваться. Я сейчас поставлю меточки. Но, в принципе, их и так видно, вот где задир происходит. Какие есть варианты? Либо это просверлить ее, ну, вот опять толщина здесь не позволяет, где-то миллиметров 6 аккуратненько ее просверлить и закрутить сюда болт потайной, как вариант, вот сюда, и тогда она будет стоять жестко. Скорее всего, я именно так и сделаю, потому что других вариантов я не вижу, потому что тут она, получается, просто на трение, сидит на трении, как будет заводить мотоцикл. Может, в какой-то момент она может просто прокрутиться там, потому что она всего лишь вот прижимается вот этой гайкой. Ну вот, так что вот такой вот опыт. Самое-то, что обидно, я даже, в этот момент у меня стартер был отключен, видать, еще летом у меня сорвало эти штучки, и они просто здесь бултыхались. Так как здесь магнит, они просто примагнитились, и вчера просто вот скрежет появился, видать, как-то боком встали, то ли что. Так все в целом огонь, все работает, поломка устранена, и сейчас собираю технику, и опять мы едем в поля, точнее не в поля, а в карьер газить, но это уже будет следующее видео. Ладно, всем пока-пока.